Надежда, добрый день. Добрый день. Что у нас сегодня по ценам? Что у нас по ценам? Что у вас интересует? Все, творожок, брынзочка. Значит, творог 80-100 гривен предела. Жирный творог значит, 140-160 Это вот это жирный творожок, да? да? Вот это жирный творожок. С творожок 160 за килограмм. Угу. печной творожок 250 за килограмм. Запеканочка на пол килограмма 80 гривен на пол килограмма. Брынзочка по 200 гривен. Это козья брынза. Да, э, Медик э, уже этого года 150, акация 200. Грин за палочку молоко. Молочко по 35 литров. Молочко сливочки сметанка 120 за литр. Вот сливочки, сливочки. Идемте сливки. Они посмотрим. Один... Надо посмотреть сливки обязательно. Да. Ну, сливочки у меня по 280 за килограмм. Есть молоденькая. Есть такая постаршая. Такая вот. густая сливка. Да. И Блинчики 200 гривен килограмм. За килограмм. 70 гривен за десяток 70 гривен за десяток домашнее яйцо а масло подсолнечное? подсолнечное 90 за литр сырая семечка и 100 за литр жареное